широко разинув рот. Буду-буду, анекдот, компот. Умный холодильник, прожив у меня дома 2 недели, сам заказал на дом виски и девушек. Она: мой шагомер в телефоне сказал, что норма шагов выполнена. Он: какой такой мой шагомер? Он меня спрашивает: ты сова или жаворонок? Я ему отвечаю: судя по ритму жизни, я недосыпающий зомби. Вот. Это пока у тебя детей нет, ты жаворонок или сова. А потом все, ты зомби. Как довести девушку до сумасшествия? Дать ей кучу денег и закрыть все магазины. Если вы купили что-то, на чем не написано Made in China, то это подделка. Все.